Стефи, ну что ты опять там делаешь? Чего? Сейчас мама придет и тебя спать будет укладывать на тихий час. Чего? Не, я мультики посмотрю. Ты чего? Или я папе помогу. Молоток возьму там. Чего? Ты что, сможешь люстру починить в спальне? Что ты там папе поможешь? Люстру чинить? Да, вот и помогу. Вот и возьму молоток. И как починю эту люстру, как помогу папе. Ну не бей ты весь ламинат, который маме очень нравится. Сейчас испортишь, и она тебя накажет. Ну, я, папе люстру пошел чинить, помогать. Папа. Что? Я тебе люстру помогать пришел чинить. Не, у меня тоже вон сидят двое помощников. Одна в телефоне, другая смотрит журнал с Валбересом. Не надо. А ты зачем мой молоток тащишь? Иди, поиграй там во что-нибудь. Папа сам люстру починит. Тихо. Ну что, починил ты там всю люстру папе? Ничего не чинил. Я так и думала, не пустит тебя папа люстру чинить. Маленький еще. Зато... я смогу маме шапку помочь связать. Не надо, ты сейчас шапку разорвешь и все, и маме испортишь, а то она так разозлится. Ты куда ножницы потащил? Ты что там делать собираешься? Вот мама разозлится, вот она тебя как наругает. Я представляю, что там будет твориться с мамой, когда она увидит свою шапку, которую ты испортил. И тебе все равно и носить. Тогда не буду трогать. Ладно. Шапочку свою надо аккуратненько повесить. Ух ты, мелкий, все там, все тебе надо или починить, или наоборот все испортить. Ничего мне портить не надо, я шапочку свою повесить хочу. О, повесил, все, готово. Так, кстати, я знаю, с чего помогу. Я Скипер помогу. Я помогу ей почистить камин. Чего? Ты что, в камин собрался лезть? Да что? Вот возьму сейчас кочергу. Кубик надо убрать. Так, отодвинем твой стул и починим камин. Ты что? Почистим. Так, ой. Тёма! Мама! Тёма в камин залез! В камин! Что у вас тут случилось? Где Тёма? В камин он залез! Тёма! Апчхи! Тёма! Там же столько пыли! Апчхи! Уголь мой вылез! Уголь! Ты сейчас черный как уголь! Тебя надо только мыть! Так, жди, сейчас мама за тазом к соседям сбегает и помоет тебя. Чего? Вот, а ты говоришь, что я ничего не умею. Я вон камин почистил и все на себе оставил. Ну да, а надо было так почистить, чтобы ничего на себе не оставалось. Так, Тёма, я у соседей таз взяла. Давай, лезь и купаться сейчас будем. Вот, не надо было туда лезть. Ну, я что, знал? Наверное, нет. Ну ладно,
здесь покупаюсь зато.